На оперативній нараді, що відбулася в понеділок, 10 грудня, заступник директора тепломереж Олександр Хавренко доповів про роботу підприємства. По теплосіті представлена услуг за отчутний період, тобто за місяць, на суму 6 мільйонів 117 тисяч. Оплата составила, якщо без учота субсидій 54%, 54,4%, якщо з учотом субсидій, оплата населення составляє 71%. Я хочу остановиться более детально на тех тарифах, которые мы выставили сейчас за ноябрь месяц. Цена составила 6 гривен 38 копеек за метр квадратный. Возникают сейчас у некоторых граждан вопросы, и я для сведения руководителя также информирую вас о тех данных, о сравнительных параметрах, которые были за прошлые годы. Утвержденный тариф на ноябрь месяц является 8 гривен 88 копеек. Предъявлено сейчас по факту 6.38. Все зависит, в том числе при расчетах брались удельные нормы, на каждый месяц своя удельная норма, и те температуры наружного воздуха, которые были и сейчас вот в ноябре и в предыдущие годы. Ну, для сравнения, тариф, например, по ноябрю 2010 года был 6.05, 7.26 был в 2011 году. Поэтому Просто многие высказывают замечания, что температура практически в октябре и ноябре одинаковая, а вот тариф вырос 638 по сравнению с гривной 97 в октябре. Ведется четкий учет дисом, дежурным инженером станции температуры наружного воздуха, отсюда подача тепла, температура теплоносителя в соответствии с графиком. Ну и количество выработанного тепла. Все это дает расчет необходимого тарифа на метр квадратный. На сегодня температура прямой подающей по э, восточной магистрали 60 обратка 42 по западной 58 40 э, различное количество потребителей на западную и восточную часть, чтобы вы представляли, поэтому разные температуры теплоносителя. Температура наружного воздуха за эти сутки составила минус 2,6 градуса. Как я сказал, температура теплоносителя подается согласно утвержденного графика. Что касается работ по поручению Анатолия Владимировича, городского головы, на прошлой оперативке работ по сотому и 89 кварталу. Работы с специалистами велись на протяжении всего этого месяца, и они еще не закончены. Отрегулированы вопросы более-менее по улице Хмельницкого. В сотом квартале остаются вопросы по Шевченко-1. Там сейчас решают вместе со специалистами ПЖРЭО, возможно, будет подкачивающий насос. Ну, то есть вопросы решаемые, и они, я думаю, будут решены в кратчайшее время. Теперь я хотел бы, если можно, еще, я прошу прощения, вдогонку вопросы, которые возникают еще по Сбербанку. Ну, выступал наш директор, руководитель предприятия на телевидении, но в любом случае почему-то вопросы звонки продолжаются. Я коротко еще раз напомню ситуацию. Мы имели договорные отношения со Сбербанком с 2009 года. Был четко установлен процент, который мы им отчисляли за оказанные услуги по приемке платежей от населения. Мы этот процент, естественно, проплачивали. С мая месяца администрация Сбербанка, имеется в виду главное управление, не наше Желтоводское, а главное Киевское управление, принимает решение об увеличении процента. Ну, исходя, наверное, из каких-то своих коммерческих интересов или получения прибыли, ну, в общем-то, исходя из своих умозаключений. Мы, естественно, на это дело не могли пойти, потому что, первое, у нас это не заложено тарифом. Вот эти вот дополнительные выдатки, у нас это не заложено тарифом. И то есть нужно было найти источник покрытия этих средств. Мы его не находим, естественно, и э, рекомендовали банку самому, если принимается решение, э, об, скажем так, о получении каких-то дополнительных средств, самому решать эти вопросы. Поэтому на протяжении пяти месяцев переговоров с руководством, с администрацией Сбербанка, в общем-то, вопрос не удалось решить, поэтому в настоящий момент Сбербанк предъявляет этот процент плательщикам, то есть тем, кто платит так, как и другие банки. В общем -то. Поэтому теплосеть в данном случае, многие говорят, что это теплосеть выставляет эти суммы. Мы не выставляем эти суммы, это выставляет за свои услуги Сбербанк. Со Сбербанком та же ситуация. Значит, более того, Сбербанк на сегодняшний день, как говорится, не имея на то правовых, значит, питстав, снимает со счетов предприятия э, суммы определенные главным управлением Киевским, значит, по э, нашим вот этим вот платежам с населения. Вот, на, э, все наши обращения к руководству, значит, ни к чему не, при, не приводят. Все акты сверки, которые мы направляем, все акты выполненных работ они игнорируются и не подписываются со стороны данного значит, руководства банка. Так, ну на сегодняшний день все абоненты города обеспечены в полном объеме услугами водоснабжения водоотведения. Качество питьевой воды соответствует всем нормам и требованиям. Значит, благодаря постановлению Кабинета министров номер 517 от 11 июня 2012 года и решению областной комиссии по вопросам погашения задолженности предприятий топливно-энергетического комплекса. Предприятие погасило задолженность по электроэнергии по состоянию на 1 июля 2012 года в сумме 3 миллиона 9 тысяч гривен. Налоговый долг по ЭДС в сумме 6 миллионов 431 тысячи гривен. По состоянию на 1 12 2012 года предприятие имеет задолженность по электроэнергии в сумме 3 миллиона 155 тысяч гривен. Значит, на сумму 554 тысячи по постановлению 517 подписан договор в казачейскую службу города «Желтые воды» на платежное поручение для оплаты данной суммы. На сумму 2 миллиона 415 тысяч по постановлению подписан договор в Облэнерго и Управление жилищно коммунального хозяйства облгосадминистрации. На данное время договор находится на подписании в облфинуправлении. Будем надеяться, что данный зачет в этом году подтвердится и пройдет в полном объеме. На сумму 186 тысяч по постановлению номер 20 кабинета министра Украины по льготам и субсидиям предприятие оформило пакет документов в полном объеме. Значит, и на данное время договор предоставлен казначейству для оплаты. По состоянию на сегодняшний день предприятие имеет задолженность по НДС в сумме 3 миллиона 86 тысяч гривен. Значит, на эту сумму в полном объеме оформлен полный пакет документов по оформлению значит, зачета по разнице в тарифах, которые на сегодняшний день у предприятия еще в наличии и составляет общую сумму около 10 миллионов. Значит, по э, плате. Предприятия, организации, населения за оказанные услуги по водоснабжению и водоотведению ситуации не очень хорошие. На сегодняшний день процент проплат текущих платежей, текущего потребления по бюджетным организациям составляет 97%. Значит, ЖИК-26, в том числе и отдела свиты, к сожалению, у нас на сегодняшний день, вот, что касается бюджетных организаций. По коммунальным предприятиям долг составляет 4 миллиона 44 тысячи, в том числе КП желтого теплосеть» 4 миллиона 95 тысяч. Более того, по КП желтого теплосеть» на сегодняшний день, к сожалению, не осуществляются в полном объеме даже текущие платежи по потребленным услугам водоснабжения. Не знаю, с чем связано, но, к сожалению, у нас в коммунальных предприятиях еще один дебитор появился. Это КП в ЖРЭО. На сегодняшний день долг данного предприятия полный составляет 45 тысяч. Из них 22 тысячи водоснабжения и водоотведения. 18 тысяч пени уже на, нараховано на эту сумму. Значит, С июля месяца идут перебои. Значит, поэтому я призываю всех руководителей предприятий и организаций, для того, чтобы исключить недоразумение в виде начисления пени, в виде приостановления предоставления услуг значит, вовремя, согласно тех значит, сроков, которые указаны в договорах, оплачивать данные услуги. По промышленным предприятиям, значит, мы с вами сказали, желтовод-теплосеть, ПЖРО. Значит, агроцех Жавторичанский 780 тысяч. ВОЗГОК, у него текущий платеж, я думаю, там, сказать, это все дело отрегулируется. НВК, а там 14,5 тысяч. Ну, электрон, Юрс и так далее, и сельские рады наши кировоградские. Значит, по э, населению, к сожалению, на сегодняшний день тоже процент оплат невысокий. 96% и в том числе по работникам предприятий и организаций пошел рост. Например, желтовод теплосети, процент прироста долга 39%, ЖВК 26, 17%, НВК АТАМ 26%, Днепропетровск ГАЗ 34%,

значит, ДП Лика Украины 60%. Значит, я прошу руководителей всех предприятий и организаций, значит, это по работникам предприятий. Значит, поэтому я, я призываю всех значит, пересмотреть те списки, которые вы подавали. Значит, если списки старые, уточните их, пожалуйста, предоставьте нам для того, чтобы мы отработали эту ситуацию. Значит, ну и все-таки я призываю всех усилить работу с работником предприятия по оплате наших услуг. Это, я надеюсь, приведет к тому, что мы будем в полном объеме осуществлять хозяйственную деятельность по водоснабжению и водоотведению всех наших. абонентів городських головний інженер ЖРЕО Павло Запека доповів про роботу підприємства за минулий місяць. Значить, заявок по текущому ремонту поступило 2317, заявок на аварійну службу 696. В цілому виповненько 96 або 2227 заявок. Прочищено сітей каналізації 4526 погонних метрів. Замінено по текущому ремонту 5256. Полных метров труб систем тепловодоснабжения. Отремонтирована по текущему ремонту рулонных кровель 872,2 квадратных метра. По лифтовому хозяйству. Из 160 лифтов 10 находится в длительном простое. Требуется капитальный ремонт. Один лифт на прошлой неделе разворован. Кропотки на 28, первый подъезд. Значит, предприятием выполняется программа ЖКХ. По капитальному ремонту кровель, значит, объемы выполнены Горького 9, Гайдара 5, 50 лет Комсомола 16, Первомайская 30 и Горького 3, производится закупка материалов. Значит, ремонт квартир, значит, выполнен 8, квартир выполнено. Ремонт трубопровода, отопления, значит, 4 адреса было задание, все 4 адреса выполнены проектно-сметная документация на капитальный ремонт лифтов. Четырех лифтов. Это Майковская 119, первый, второй подъезд. И Кропоткина 36, первый, второй. выполнена. Ремонт фасадов. Франко 30 выполнен. Петровская 62 в работе. Еще не закрыт. Чуть по капитальному ремонту площадок ТБО выполнено 5 площадок, изготовление и установка оборудования детских площадок выполнено 7 площадок, изготовление и установка автобусной установки выполнено, замена поврежденных и аварийных опор на освещение, значит, проект еще не прошел экспертизу. Значит, по санитарной очистке города за отчетный период вывезено 66 852 кубических метров ТБУ и мусора в среднем Еженедельно это составляло 1713 кубических метров. По экономике доложу следующую ситуацию. Значит, уровень проплат за ноябрь составлял 92%, задолженности по зарплате нет, задолженность бюджета по льготам субсидиям составляет 228,4 тысячи это льготы, 187 тысяч субсидии, 376,9 это благоустройство. Задолженность за коммунальные услуги работниками по теплоснабжению выросла в связи с тем, что отопление началось, а наши работники, получая маленькую зарплату, проплачивают не в полном объеме, растягивают на полный год. Поэтому процент немножко вырос. По газу, по водоснабжению роста нету. Текучесть кадров составляет 3,8%, комплектованность 40%.